Секретные материалы нашли место, где продают самый дешевый в стране бензин. И это Небодяга. юка Одесской области. Здесь литр 95-го стоит менее 20 гривен. Это примерно на 2 гривны дешевле, чем обычно. Но на заправках с фальсификатом точно не будет такого потока машин. Тем более из недешевых иномарок. Ответ прост. На ЭТСС продают контрабанду. Качественное европейское топливо, которое провезли без уплаты налогов. Теперь точно так же через серую кассу и продают. Деньги дают заправщику в руки, работают без чеков, поэтому и бензин дешевле, чем везде. Чтобы разузнать детали, заезжаем заправиться. Короче, делаю тебе на 100 рублей, там будет чуть-чуть больше. Чуть больше. Да, хорошо, давай, тогда ровно на 100. Деньги, как и положено, отдаем заправщику. Парень нахваливает бензин, хоть и дешевый, но по качеству лучше, чем на соседней брендовая ЗС. Ну, у у Контрабандная народная республика – это название хорошо подходит для так называемой Бесарабии, юга Одесской области. Дунай, который протекает через пол Европы и расположенные вдоль берега порты Рени, Измаил и Килия, приносят коммерсантам сумасшедшие деньги. Через здешние причалы в Украину попадают тысячи тонн контрабандного топлива. Ежегодно через украинский АЗС проходит примерно 7 миллионов тонн топлива, хотя до кризиса было намного больше. На протяжении э, 5-6 лет Украина споживала близко 10 миллионов световых нафтопродуктов. Это бензин и диспальный. Тративши 25%, ми виходимо на цифру 7,5. Своєго топлива ми почти не производимо. Приходиться покупати в Європі за валюту. Ми 85% сьогодні. Імпортуємо за кордону. Ми купуємо це за валюту, за євро, за долари. Тоже подстрекает коммерсантов искать путь иных заработков, высокий курс и множество налогов. Почти половина от стоимости литра бензина это отчисления в разные государственные службы. Давайте разберемся вначале, что такое контрабанда. Да? Это нелегальный ввоз под акцизного товара. И чем выше акциз, тем выше привлекательность данного, данной операции. Потому что на сегодня если мы имеем 202 евро на тонне бензина акцизного сбора достаточно серьезные деньги. По подсчетам экспертов треть топлива, которое продают на отечественных заправках, имеет мутное происхождение. Ну, то есть когда мы смотрим, сколько потребили топлива, сколько сделали топливо, произвели в Украине, сколько завезли по импорту, и это дело, и эти цифры сопоставляем, получается от 30 до 40 процентов непонятно откуда взялось что. Сколько там? ну, это, это десятки тысяч тонн в месяц, чтобы понимать. Иными словами, в Украине продают топливо намного больше, чем завозят. Как работает схема, которая приносит миллионы долларов коммерсантам и кто за всем этим стоит? Дорога одесса рени Страшный сон любого водителя. Самая популярная схема – частичная растаможка. Это когда официально сливают несколько тонн, а по факту несколько тысяч тонн. А бывает еще проще. Корабли банально сливают топливо на подпольные нефтебазы на берегу. С согласие согласия силовиков последние даже липовые документы могут оформить, чтобы европейские пограничники не имели вопросов. На Дунае там есть, естественно, проблема, потому что есть перекачка идет на маленькие. Мы об этом знаем. Я думаю, что э, это все тоже происходит от того, что все об этом знают и ничего не делают. Значит, кто там в этой доли? Поэтому мы разберемся, кто там долей, и займемся этими людьми вот здесь. С европейских стран по Дунаю легко спускаются судна с топливом. Более того, в украинской части в реку могут заходить морские судна и дальше уже через Черное море доставлять топливо в другие порты. Логистика продумана четко. Если по железной дороге контрабанду провести очень сложно, то по морю почему-то это все происходит намного проще. Хотя перекрыть нелегальный заработок довольно легко, Зажатую между Черным морем, Дунаем и румынско-молдавской границей Бессарабию, с Большой Украиной соединяют лишь две дороги на узком перешейке. Если захотеть, то ни одна машина ни с контрабандным топливом, ни с сигаретами или спиртом не проедет. Мэр города Рени, пожалуй, единственный из местных чинов, кто не боясь, открыто сдает расклады. Что такое контрабанда? Кто за ней стоит? какие силовые структуры. Я говорил, что и милицейские чиновники, и пограничники участвуют, и таможня участвует, ну и, естественно, криминал. К нему мы еще вернемся, а пока что садимся на катер пограничников. Вот он находится у нас по центру реки Дунай. Зараз. Зиво вы спостерегаете наш прикордонный знак. Вот такие самые прикордонные знак находится на румынской стороне. В поисках подпольных привалочных баз и подозрительных суден мы проплывем несколько десятков километров по Дунаю. Всю речку Дунай полностью, 181 километр, 93 метра речка Дунай контролирует Минский трехронный зал. Очаги контрабандистов мы покажем и с моря, и с суши. Это Килия, небольшой райцентр на берегу Дуная, который будто законсервирован еще со времен Советского Союза. Нефтебазы в здешних краях разыскать несложно. Во-первых, большие емкости не спрячешь, и все они расположены на берегу, чтобы корабли могли незаметно подходить, как вот этот. С обратной стороны нефтебаза, прямо к реке проложены трубы. И пришвартованный корабль. По палубе бегают и лают собаки. На крейсерской скорости, увидев камеру, движется секьюрити. Есть пограничная зона. Что ты здесь а что это за судно? Есть пограничная зона. Что здесь А вы кто, прикордонник? Я хуже, я сторож. Визиту журналистов охранник не очень рад. Ты с этой контрабандой уже сколько ходишь? Трой год? Иди, где твоя контрабанда? Сам не работаешь и людям не даешь работать. Контрабанда еще. Найди, покажи эту контрабанду. Сейчас покажем. Придумав легенду о покупке нескольких бензовозов, идем на нефтебазу договариваться. Говорят, бензин можно у вас взять. Да, с понедельника. В 8 утра в здание зайдете и прямо в кабинет экономиста. Прямо? Зайдете, и она вам все выпишет, расскажет. Оказывается, купить можно сколько угодно. Хоть одну машину, хоть пять. Документы нарисуют. Я же не смотрю эти документы. Я же в охране. Мне это не интересует. Мне, что знаешь, лучше спишь. С 8 утра в понедельник, пожалуйста, приходите и покупайте. Тара Все вы узнаете, чем бензин и почем. Я не в курсе. Зато в курсе местные судно на берегу наливное, то есть к нему швартуется корабль и сливает туда топливо. Угорские мы тоже продавали, был тоже бензин. Контрабанда, все, все нелегально. И все бачили, и все знали, и никто не хочет никому ничего. Нажива тут такая на этих снимках из космоса хорошо видно, как на причале возле нефтебазы еще год назад стояло несколько кораблей. Но после недавних проверок контрабандисты свернули свою бурную деятельность, перешли на более спокойные участки. Ценкой, самоходка. Ага. Она сейчас работает на Днепре. И сливают у них с собой чакры на рейке. И у нас на 50-летних километрах. Все 50 тратится, За кислицами, в На Дунае есть несколько островов. Попасть туда можно только с воды – Именно там, по рассказам местных, контрабандисты делают перевалочные базы. 5-6 часов. Перекачка. Все. 4-5 тысяч тонн. Стражи границ за всем этим могут лишь наблюдать. Крыша у коммерсантов серьезная. Они прикрыли пограничники. Это что? И что? Они остались в дерьме, вы понимаете? Против ведра в туалет не пойдешь. Ну что, это все депутатские. Это все знают. Это все все. Да, депутаты тут уже ясно, кто и что, и даже и фамилии все знают. Все знают уже в Киеве. С местами? Нет, тут все с Верховной Рады. тут. тут крыша идет туда. Мы несемся по Дунаю до 70 км в час. Это бешеная скорость, как для катера. В зависимости от течения, от ветра, километра. Очень тяжело. Весной поднимается вода, течение очень сильно. Буквально на 2-3 мили снижается скорость катера. Нам объясняют тонкости измерения второй по длине Европейской реки. Здесь нулевой километр, здесь 116 километр речки Дунай. Это сулина. Сулина измеряется в милях. Дунай в километрах. Измаильский порт, местный пляж, а сразу за ним судоремонтный завод. По нашей информации, его тоже бывает используют как перевалочную базу для топлива. Ведь трудно уследить, корабль идет на ремонт или везет под акцизный груз. Вдоль берега стоят вышки, наши обыкновенные, и модернизированные, напичканные разными датчиками, румынские. А вот наш стационарный пост. У нас всего находится 6 таких постов, От, безпосередньо при взаємодії з румунськими колегами. Тобто ми чередуємо. Движення на Дунаї, як на трасі. Баржі ходять вверх і вниз. Погранці уверяють, проплить кораблю незаміченим практично невозможно. Виведені монітори, річка Дунаєв. Кожного судна включений АІС. За допомогою цієї системи АІС а ми відповідно відсотково міцні всі переміщення. Ізмаїл найбільший український міст на Дунаї. Роз'їжджає по вулицям, головне внимательно дивитися по сторонам. За высокими заборами видняются несколько емкостей для топлива. Уже по накатанной схеме говорим охраннику, что хотим закупиться топливом. Кто вам сказал, что здесь Да подсказали. Вот. Ну, вот через них и выходите, кто, кто им продал, и это самое. Так, так. если бы тут была бы цена, вот как на бензоколонке, если бы продавалось, понимаете? Это территория бывшего консервного завода. Сюда подведена даже железная дорога. и должен быть причал. Правда, с суши к нему не подобраться. Заграждено. За забором две больших собаки. А что тут самое у вас? Ничего тут нет, просто территория. Охранник от камеры прячется. Откуда и зачем колючая проволока, толком объяснить не может. Да вот собаки, вот. А вот как выглядит эта нефтебаза с воды. На причале стоит судно и видно множество труб, что очень напоминает нефтебазу в Килии. Оказывается, здешняя фирма официально занимается растаможкой топлива. Правда, по нашей информации, в последнее время ее несколько раз проверяли на перегонку контрабаса. Кстати, поговаривают, что у этой компании российские корни. В этом году правоохранители уже задержали корабль, который пытался без уплаты налогов провести компоненты для топлива. Судно добра из Боснии Шляхом проведения оперативных заходов было установлено, наш данный товар Намагалися перемістити на територію України з ухиленням відмитних платежів. Значить, від відмитних платежів в районі 11 мільйонів гривень. І зараз увіряють пограничники, контрабанду, вони вже остановили. Ви ж бачите, ми максимально відкриті, знаходимося з вами на березі річки Дунай. От, просто так судно не може зупинитися. І злити там зі штангу, значить. Однозначно, має быть інше судно. Однозначно, это судно выследуется как нашей сторону, так и сумиженной. Но наши коммерсанты могут не только уходить от налогов. Элементарно придумывают схемы, как на воздухе заработать миллионы. Рени самый первый город Украины на границе с Евросоюзом. На противоположном берегу Дуная – Румыния. В былые времена через местный порт ежегодно шло до 15 миллионов тонн грузов. Теперь же с трудом 2 миллиона наскребут. Зато спарта сделали конвертационный центр по отмыванию денег. Последние два года, будем говорить так, два или больше, это самое, через пор шло по 200 тысяч тонн нефтепродуктов несуществующих. Перегоняли воздух. Об этом знали все и знают все. И таможники потели и краснели, и декларации оформляли несуществующего груза. И пограничники отворачивались, когда судно, будем говорить, пустое выходило, на якорь становилось. Два-три дня, а потом возвращалась назад, пустое тоже. Это было связано с тем, чтобы НДС получить от несуществующего груза. Мэр города открыто рассказывает обо всех схемах. Да все все знают. Это по 500-600 машин ежедневно должно быть, было оформляться. Ни одна машина не заходила. Бумаги привозили и воздух перегоняли. Но об этом знают же, знают. Знают пограничники, знают это. Почему не борются? Значит, участвуют. То есть топлива на самом деле и не было, корабли ходили пустые, а по поддельным документам коммерсантам возмещали налог. Топлива не было, это топливо проходило, в основном воздух проходил, а зарабатывали НДС, конечно. Это сотни миллионов полученные НДС государственного бюджета. Значит, эти деньги кто-то недополучил, школы, больницы.